Твое существование не укладывается в здоровый образ жизни. Он нагнал на меня такую тоску, что у меня появились мысли, а чего мы вообще с этим здоровьем так носимся? Возьми себя в руки! Сейчас мы скинем эту квинтэссенцию скуки и безотрадности в пропасть. Ты сам виноват! Нельзя в мире, где межличностные отношения так много значат, быть таким... Не могу больше его терпеть.